Конституция Республики Узбекистан. Газета «Народное слово» от 15 декабря 1992 года, номер 247, 438, Ведомости Верховного Совета Республики Узбекистан, 1994 год, номер 1, статья 5, Ведомости Оли Маджлиса Республики Узбекистан, 2003 год, номер 3-4, стакан 27, Ведомости Палат Оли Маджлиса Республики Узбекистан, 2011 год, номер 12 первых. Стакан 343, Собрание законодательства Республики Узбекистан, 2007 год, номер 15, стакан 152, 2008 год, номер 52, стакан 510, 2011 год, номер 16, СТ 159, 2014 год, номер 16, стакан 176, 2017 год, номер 14, стакан 213, номер 22, стаканы 406, номер 35, стаканы 914. Преамбула. Народ Узбекистана, торжественно провозглашая свою приверженность правам человека и принципам государственного суверенитета, осознавая высокую ответственность перед нынешними и будущими поколениями, опираясь на исторический опыт развития узбекской государственности, подтверждая свою верность идеалам демократии и социальной справедливости, признавая приоритет общепризнанных норм международного права, стремясь обеспечить достойную жизнь гражданам республики, ставя задачей создания гуманного демократического правового государства, но в целях обеспечения гражданского мира и национального согласия, принимает в лице своих полномочных представителей настоящую Конституцию Республики Узбекистан. Раздел 1. Основные принципы. Глава А. Государственный суверенитет. Статья 1. Узбекистан – суверенная демократическая республика. Название государства. Республика Узбекистан и Узбекистан равнозначны. Статья 2. Государство выражает волю народа, служит его интересам. Государственные органы и должностные лица ответственны перед обществом и гражданами. Статья 3. Республика Узбекистан определяет национально-государственное и административно-территориальное устройство, систему органов государственной власти и управления, проводит свою внутреннюю и внешнюю политику. Государственная граница и территория Узбекистана неприкосновенны и неделимы. Статья 4. Государственным языком Республики Узбекистан является узбекский язык. СМ. Закон Республики Узбекистан о государственном языке. Республика Узбекистан обеспечивает уважительное отношение к языкам, обычаям и традициям наций и народностей, проживающих на ее территории, создание условий для их развития. Статья 5. Республика Узбекистан имеет свои государственные символы, флаг, герб, гимн, утверждаемые законом. СМ. Законы Республики Узбекистан о государственном флаге Республики Узбекистан, о государственном гербе Республики Узбекистан и о государственном гимне Республики Узбекистан. Статья 6. Столица Республики Узбекистан, город Ташкент. Глава 2. Народовластие. Статья 7. Народ является единственным источником государственной власти. Государственная власть в Республике Узбекистан осуществляется в интересах народа и исключительно органами, уполномоченными на то Конституцией Республики Узбекистан и законодательством, принятым на ее основе. Присвоение полномочий государственной власти, приостановление или прекращение деятельности органов власти в непредусмотренном Конституцией порядке. Создание новых и параллельных структур власти являются антиконституционными и влекут ответственность по закону. СМ. Статью 159 Уголовного кодекса Республики Узбекистан. Статья 8. Народ Узбекистана составляют граждане Республики Узбекистан независимо от их национальности. Статья 9. Наиболее важные вопросы общественной и государственной жизни выносятся на обсуждение народа, ставится на всеобщее голосование, референдум. Порядок проведения референдума определяется законом. Статья 10. От имени народа Узбекистана могут выступать только избранные им Олей Маджлис и президент республики. Никакая часть общества, политическая партия, общественное объединение, движение или отдельное лицо не могут выступать от имени народа Узбекистана. Статья 11. Система государственной власти Республики Узбекистан основывается на принципе разделения властей на законодательную, исполнительную и судебную. Статья 12. Но в Республике Узбекистан общественная жизнь развивается на основе многообразия политических институтов, идеологий и мнений. Никакая идеология не может устанавливаться в качестве государственной. Статья 13. Демократия в Республике Узбекистан базируется на общечеловеческих принципах, согласно которым высшей ценностью является человек, его жизнь, свобода, честь, достоинство и другие неотъемлемые права. Демократические права и свободы защищаются Конституцией и законами. Статья 14. Государство строит свою деятельность на принципах социальной справедливости и законности в интересах благосостояния человека и общества. Глава 3. Верховенство Конституции и закона. Статья 15. Но в Республике Узбекистан признается безусловное верховенство Конституции и законов Республики Узбекистан. Государство, его органы, должностные лица, общественные объединения, граждане действуют в соответствии с Конституцией и законами. Статья 16. Ни одно из положений настоящей Конституции не может толковаться в ущерб правам и интересам Республики Узбекистан. Ни один закон или иной нормативно-правовой акт не может противоречить нормам и принципам Конституции. Глава АИ. Внешняя политика. Статья 17. Республика Узбекистан является полноправным субъектом международных отношений. Ее внешняя политика исходит из принципов суверенного равенства государств, неприменения силы или угрозы силой, нерушимости границ, мирного урегулирования споров, невмешательства во внутренние дела других государств и иных общепризнанных принципов и норм международного права. Республика может заключать союзы, входить в содружества и другие межгосударственные образования, а также выходить из них, исходя из высших интересов государства, народа, его благосостояния и безопасности. Для дополнительной информации СМ. Закон Республики Узбекистан об утверждении концепции внешнеполитической деятельности Республики Узбекистан. Раздел 2. Основные права, свободы и обязанности.
человека и гражданина. Глава Ви. Общее положение. Статья 18. Все граждане Республики Узбекистан имеют одинаковые права и свободы и равны перед законом без различия пола, расы, национальности, языка, религии, социального происхождения, убеждений, личного и общественного положения. Льготы могут быть установлены только законом и должны соответствовать принципам социальной справедливости. Статья 19. Гражданин Республики Узбекистан и государство связаны взаимными правами и взаимной ответственностью. Права и свободы граждан, закрепленные в Конституции и законах, являются незыблемыми, и никто не вправе без суда лишить или ограничить их. Статья 20. Осуществление прав и свобод гражданином не должно нарушать законных интересов, прав и свобод других лиц, государства и общества. Глава ВИ. Гражданство. Статья 21. В Республике Узбекистан устанавливается единое для всей территории Республики гражданство. Гражданство Республики Узбекистан является равным для всех независимо от оснований его приобретения. Гражданин Республики Каракалпакстан является одновременно гражданином Республики Узбекистан. Основания и порядок приобретения и утраты гражданства устанавливаются законом. Статья 22. Республика Узбекистан гарантирует правовую защиту и покровительство своим гражданам как на территории Республики Узбекистан, так и за ее пределами. Статья 23. Иностранным гражданам и лицам без гражданства, находящимся на территории Республики Узбекистан, обеспечиваются права и свободы в соответствии с нормами международного права. Они несут обязанности, установленные Конституцией, законами и международными договорами Республики Узбекистан. Глава 7. Личные права и свободы. Статья 24. Право на жизнь есть неотъемлемое право каждого человека. Посягательство на нее является тягчайшим преступлением. Статья 25. Каждый имеет право на свободу и личную неприкосновенность. Никто не может быть подвергнут аресту или содержанию под стражей иначе как на основании закона. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ, статьи 18, 242, 248 и 558 Уголовно-процессуального Кодекса Республики Узбекистан. Статья 26. Каждый обвиняемый в совершении преступления считается невиновным, пока его виновность не будет установлена законным порядком, путем гласного судебного разбирательства, при котором ему обеспечиваются все возможности для защиты. Никто не может быть подвергнут пыткам, насилию, другому жестокому или унижающему достоинство человека обращению. Никто не может подвергаться медицинским или научным опытам без его согласие. Статья 27. Каждый имеет право на защиту от посягательств на его честь и достоинство. Вмешательство в его частную жизнь, на неприкосновенность его жилища. Никто не вправе войти в жилище, производить обыск или осмотр, нарушать тайну переписки и телефонных разговоров иначе как и в случае и порядке, предусмотренных законом. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ, главы 16, 17, 20 и 21 Уголовно-процессуального кодекса Республики Узбекистан. Статья 28. Гражданин Республики Узбекистан имеет право на свободное передвижение по территории республики, въезд в Республику Узбекистан и выезд из нее, за исключением ограничений, установленных законом. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан об административном надзоре органов внутренних дел за лицами, освобожденными из учреждений по исполнению наказания. Статья 29. Каждый имеет право на свободу мысли, слова и убеждений. Каждый имеет право искать, получать и распространять любую информацию, за исключением направленной против существующего конституционного строя и других ограничений, предусмотренных законом. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ, Законы Республики Узбекистан о гарантиях и свободе доступа к информации и о принципах и гарантиях свободы информации. Свобода мнений и их выражения может быть ограничена законом по мотивам государственной или иной тайны. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан о защите государственных секретов. Статья 30. Все государственные органы, общественные объединения и должностные лица Республики Узбекистан обязаны обеспечивать гражданам возможность ознакомления с документами, решениями и иными материалами, затрагивающими их права и интересы. Статья 31. Свобода совести гарантируется для всех. Каждый имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой. Недопустимо принудительное насаждение религиозных взглядов. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ. Закон Республики Узбекистан о свободе совести и религиозных организациях. Глава 8. Политические права. Статья 32. СМ. Предыдущую редакцию. Граждане Республики Узбекистан имеют право участвовать в управлении делами общества и государства как непосредственно, так и через своих представителей. Такое участие осуществляется посредством самоуправления, проведения референдумов и демократического формирования государственных органов, а также развития и совершенствования общественного контроля над деятельностью государственных органов. Статья 32 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год, номер 16, стаканы. 176. СМ. Предыдущую редакцию. Порядок осуществления общественного контроля над деятельностью государственных органов определяется законом. Статья 32 дополнена частью 2 Законом Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год, номер 16, стаканы. 176. Статья 33. Граждане имеют право осуществлять свою общественную активность в форме митингов, собраний и демонстраций в соответствии с законодательством Республики Узбекистан. Органы власти имеют право приостанавливать или запрещать проведение этих мероприятий только по обоснованным соображениям безопасности. Статья 34. Граждане Республики Узбекистан имеют право объединяться в профессиональные союзы, политические партии и другие общественные объединения, участвовать в массовых движениях. Никто не может ущемлять права, свободы и достоинства лиц, составляющих
Оппозиционное меньшинство в политических партиях, общественных объединениях, массовых движениях, а также в представительных органах власти. Статья 35. Каждый имеет право как отдельно, так и сообща с другими лицами обращаться с Заявлениями, предложениями и жалобами в компетентные государственные органы, учреждения или к народным представителям. заявления, Предложения и жалобы должны быть рассмотрены в порядке ЮВ, сроки. установленные законом. Глава АИХ. Экономические и социальные права. Статья 36. Каждый имеет право на собственность. Тайна банковских вкладов и право наследования гарантируется законом. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ. Закон Республики Узбекистан О банковской тайне и. Раздел В Гражданского кодекса Республики Узбекистан. Статья 37. Каждый имеет право на труд, на свободный выбор работы, на справедливые условия труда и на защиту от безработицы в порядке, установленном законом. Запрещается принудительный труд иначе как в порядке исполнения наказания по Приговору суда, либо в других случаях, предусмотренных законом. Лексус Шар. И. СМ. Статьи 46, 83 и 88 Уголовного кодекса Республики Узбекистан. Статья 38. Работающие по найму имеют право на оплачиваемый отдых. Продолжительность Рабочего времени. оплачиваемого трудового отпуска определяются законом. Лексус Шар. И. Для дополнительной информации СМ. Главы 7. Рабочее время и 8. Время Отдыха. Трудового кодекса Республики Узбекистан. Статья 39. Каждый имеет право на социальное обеспечение в старости, в случае утраты трудоспособности, а также потери кормильца и в других предусмотренных законом. В случаях. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан О государственном пенсионном обеспечении граждан. Пенсии, пособия, другие виды социальной помощи не могут быть ниже официально установленного прожиточного минимума. Статья 40. Каждый имеет право на квалифицированное медицинское обслуживание. Статья 41. Каждый имеет право на образование. Государство гарантирует получение бесплатного общего образования. Школьное дело находится под надзором государства. Статья 42. Каждому гарантируется свобода научного и технического творчества, право на Пользование достижениями культуры. Государство заботится о культурном, научном и техническом развитии общества. Глава Х. Гарантии прав и свобод человека. Статья 43. Государство обеспечивает права и свободы граждан, закрепленные Конституцией и законами. Статья 44. Каждому гарантируется судебная защита его прав и свобод, право обжалования в суд незаконных действий государственных органов, должностных лиц, общественных объединений. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан Об обжаловании в суд действий и решений, нарушающих права и свободы граждан. Статья 45. Права несовершеннолетних. Нетрудоспособных и одиноких престарелых находятся под защитой государства. Статья 46. Женщины и мужчины имеют равные права. Глава ХАИ. Обязанности граждан. Статья 47. Все граждане несут обязанности, закрепленные за ними в Конституции. Статья 48. Граждане обязаны соблюдать Конституцию и законы, уважать права, свободы, честь и достоинство других людей. Статья 49. Граждане обязаны оберегать историческое, духовное и культурное наследие народа Узбекистана. Памятники культуры охраняются государством. Статья 50. Граждане обязаны бережно относиться к окружающей природной среде. Статья 51. Граждане обязаны платить установленные законом налоги и местные сборы. Статья 52. Защита Республики Узбекистан. Долг каждого гражданина Республики Узбекистан. Граждане обязаны нести военную или альтернативную службу в порядке, установленном законом. Раздел 3. Общество и личность. Глава ХАИ. Экономические основы общества. Статья 53. Основы экономики Узбекистана, направленные на развитие рыночных отношений. Составляет собственность в ее различных формах. Государство гарантирует свободу экономической деятельности, предпринимательства и труда с учетом приоритетности прав потребителя, равноправие и правовую защиту всех форм собственности. Частная собственность, наряду с другими формами собственности, неприкосновенна и защищается государством. Собственник может быть лишен ее только в случаях и в порядке, предусмотренных законом. Лексус Шар. И. СМ. Статьи 199, 202, 204 Гражданского кодекса Республики Узбекистан. Статья 54. Собственник по своему усмотрению владеет, пользуется и распоряжается принадлежащим ему имуществом. Использование имущества не должно причинять ущерб экологической среде, нарушать права и охраняемые законом интересы граждан, юридических лиц и государства. Статья 55. Земля, ее недра, воды, растительный и животный мир и другие природные ресурсы являются общенациональным богатством, подлежат рациональному использованию и охраняются государством. Глава ХАИ. Общественные объединения. Статья 56. Общественными объединениями в Республике Узбекистан признаются профессиональные союзы, политические партии, общества ученых, женские организации, организации ветеранов и молодежи, творческие союзы, массовые движения и иные объединения граждан, зарегистрированные в установленном законом порядке. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ. Закон Республики Узбекистан об общественных объединениях в Республике Узбекистан. Статья 57. Запрещается создание и деятельность политических партий, а равно других общественных объединений, имеющих целью насильственное изменение конституционного строя, выступающих против суверенитета, целостности и безопасности республики, конституционных прав и свобод ее граждан, пропагандирующих войну, социальную, национальную, расовую и религиозную вражду, посягающих на здоровье и нравственность народа, а также военизированных объединений, политических партий по национальному и религиозному признакам. Запрещается создание тайных обществ и объединений. Статья 58. Государство обеспечивает соблюдение прав и законных интересов общественных объединений, создает им равные правовые возможности для участия в общественной жизни, вмешательство государственных органов и должностных лиц в деятельность общественных объединений, равно как и вмешательство общественных объединений в
Деятельность государственных органов и должностных лиц не допускается. Статья 59. Профессиональные союзы выражают и защищают социально-экономические права и интересы работников. Членство в профессиональных организациях. Добровольное. Статья 60. Политические партии выражают политическую волю различных социальных Слоев и групп и через своих избранных демократическим путем представителей участвуют в формировании государственной власти. Политические партии обязаны в установленном порядке представлять Оли Маджлису или уполномоченному им органу публичные отчеты об источниках финансирования своей деятельности. Статья 61. Религиозные организации и объединения отделены от государства и равны перед законом. Государство не вмешивается в деятельность религиозных объединений. Статья 62. Роспуск. Запрещение или ограничение деятельности общественных объединений могут иметь место только на основании решения суда. Глава ХАИВ. Семья. Статья 63. Семья является основной ячейкой общества и имеет право на защиту общества и государства. Брак основывается на свободном согласии и равноправии сторон. Статья 64. Родители Обязаны содержать и воспитывать детей до их совершеннолетия. Государство и общество обеспечивают содержание, воспитание и образование детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки, поощряют благотворительную деятельность по отношению к ним. Статья 65. Дети равны перед законом вне зависимости от происхождения и гражданского Состояние родителей. Материнство и детство охраняются государством. Статья 66. Совершеннолетние Трудоспособные дети обязаны заботиться о своих родителях. Глава ХАВИ. Средства массовой информации. Статья 67. Средства массовой информации свободны и действуют в соответствии с законом. Они несут в установленном порядке ответственность за достоверность информации. Цензура не допускается. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ Законы Республики Узбекистан о средствах массовой информации, о гарантиях и свободе доступа к информации и о защите профессиональной деятельности журналиста. Раздел 4. Административно-территориальное и государственное устройство. Глава ХАВИ. Административно-территориальное устройство Республики Узбекистан. Статья 68. Республика Узбекистан состоит из областей, районов, городов, поселков, кишлаков, аулов, а также Республики Каракалпакстан. Статья 69. Изменение границ Республики Каракалпакстан, областей, города Ташкента, Также образование или упразднение областей, городов, районов производится в согласии Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Лексус Шар. И. Вопросы образования и упразднения областей, районов, кишлаков, аулов, изменения границ Республики Каракалпакстан, областей, районов, кишлаков, аулов и установление и перенесение административных центров Республики Каракалпакстан, областей, районов, кишлаков, аулов регулируется законом Республики Узбекистан о порядке решения вопросов административно-территориального устройства в Республике Узбекистан. Глава ХАВИ. Республика Каракалпакстан. Статья 70. Суверенная Республика Каракалпакстан входит в состав Республики Узбекистан. Суверенитет Республики Каракалпакстан охраняется Республикой Узбекистан. Статья 71. Республика Каракалпакстан имеет свою конституцию. Конституция Республики Каракалпакстан не может противоречить Конституции Республики Узбекистан. Статья 72. Законы Республики Узбекистан обязательны и на территории республики. Каракалпакстан. Статья 73. Территория и границы Республики Каракалпакстан не могут быть изменены без ее согласия. Республика Каракалпакстан самостоятельно решает вопросы своего административно-территориального устройства. Статья 74. Республика Каракалпакстан обладает правом выхода из состава республики Узбекистан на основании всеобщего референдума народа Каракалпакстана. Статья 75. Взаимные отношения Республики Узбекистан и Республики Каракалпакстан в рамках Конституции Республики Узбекистан регулируются договорами и соглашениями, заключенными Республикой Узбекистан и Республикой Каракалпакстан. Споры между Республикой Узбекистан и Республикой Каракалпакстан решаются путем согласительных процедур. Раздел 5. Организация государственной власти. СМ. Предыдущую редакцию. Глава 18. Оли Маджлис Республики Узбекистан. Статья 76. Высшим государственным представительным органом является Оли Маджлис Республики Узбекистан, осуществляющий законодательную власть. Оли Маджлис Республики Узбекистан состоит из двух палат: законодательной палаты, Нижняя палата, и Сената, Верхняя палата. Срок полномочий законодательной палаты и Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан 5 лет. Статья 77. СМ. Предыдущую редакцию. Законодательная палата Оли Маджлиса Республики Узбекистан состоит из 50 депутатов, избираемых в соответствии с законом. Часть 1 статьи 77 в редакции Закона Республики Узбекистан от 25 декабря 2008 года. Года номер ЗРУ 194, СЗРУ, 2008 год, номер 52, стаканы. 510. Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан является палатой территориального представительства и состоит из членов Сената, сенаторов. Члены Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан избираются в равном количестве по 6 человек от Республики Каракалпакстан, областей и города Ташкента путем тайного голосования на соответствующих совместных заседаниях. Депутатов Жакарга Кениса Республики Каракалпакстан, представительных органов государственной власти областей, районов и городов из числа этих депутатов. 16 членов Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан назначаются президентом Республики Узбекистан из числа наиболее авторитетных граждан с большим практическим опытом и особыми заслугами в области науки, искусства, литературы, производства и других сферах государственной и общественной деятельности. Депутатом Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан Также членом Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан может быть гражданин Республики Узбекистан, достигший ко дню выборов 25 лет и постоянно проживающий на территории Республики Узбекистан не менее 5 лет. Требования, предъявляемые к кандидатам в депутаты, определяются законом. Одно и то же лицо не может быть одновременно депутатом Законодательной палаты и членом Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Статья 78. К совместному ведению Законодательной палаты и Сената Оли Маджлиса
Республики Узбекистан относятся: 1. Принятие Конституции Республики Узбекистан, внесение в нее изменений и дополнений. 2. Принятие конституционных законов, законов Республики Узбекистан, внесение в них изменений и дополнений. 3. Принятие решения о проведении референдума Республики Узбекистан и назначение даты его проведения. 4. Определение основных направлений внутренней и внешней политики Республики Узбекистан и принятие стратегических государственных программ. 5. Определение системы и полномочий органов законодательной, исполнительной и судебной властей Республики Узбекистан. 6. Принятие в состав Республики Узбекистан новых государственных образований и утверждение решения о выходе их из состава Республики Узбекистан. 7. Законодательное регулирование таможенного, валютного и кредитного дела. 8. Принятие государственного бюджета Республики Узбекистан по представлению Кабинета министров Республики Узбекистан и контроль за его исполнением. 9. Установление налогов и других обязательных платежей. 10. Законодательное регулирование вопросов административно-территориального устройства, изменение границ Республики Узбекистан. 11. Образование, упразднение, переименование районов, городов, областей и изменение их границ. 12. Учреждение государственных наград и званий. 13. Утверждение указов Президента Республики Узбекистан об образовании и упразднении министерств, государственных комитетов и других органов государственного управления. 14. Образование Центральной избирательной комиссии Республики Узбекистан. СМ. Предыдущую редакцию. 15. Рассмотрение и утверждение по представлению Президента Республики Узбекистан кандидатуры премьер-министра Республики Узбекистан, а также заслушивание и обсуждение отчетов премьер-министра по актуальным вопросам социально-экономического развития страны. Пункт 15 части 1 статьи 78 в редакции Закона Республики Узбекистан от 18 апреля 2011 года номер ЗРУ 284 СЗРУ 2011 год номер 16 стаканы. 159. 16. Избрание уполномоченного Оли Маджлиса Республики Узбекистан по правам человека и его заместителя. 17. Рассмотрение отчета Счетной палаты Республики Узбекистан. 18. Утверждение указа Президента Республики Узбекистан об объявлении состояния войны в случае нападения на Республику Узбекистан или в случае необходимости выполнения договорных обязательств по взаимной обороне от агрессии. 19. Утверждение указов Президента Республики Узбекистан об объявлении общей или частичной мобилизации, о введении, продлении и прекращении действия чрезвычайного положения. 20. Ратификация и денонсация международных договоров. СМ. Предыдущую редакцию. 21. Осуществление парламентского контроля и иных полномочий, предусмотренных настоящей Конституцией. Пункт 21 части 1 статьи 78 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. Вопросы, относящиеся к совместному ведению палат, рассматриваются как правило вначале в Законодательной палате, а затем в Сенате Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Статья 79. К исключительным полномочиям Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан относятся: 1. Избрание спикера Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан и его заместителей, председателей комитетов и их заместителей. 2. Решение вопросов о лишении депутата Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан неприкосновенности по представлению Генерального прокурора Республики Узбекистан. 3. Принятие решений по вопросам, связанным с организацией своей деятельности и внутренним распорядком палаты. 4. Принятие постановлений по тем или иным вопросам в области политической, социально-экономической жизни, а также вопросам внутренней и внешней политики государства. Статья 80. К исключительным полномочиям Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан относятся: 1. Избрание председателя Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан и его заместителей, председателей комитетов и их заместителей. 2. Избрание по представлению Президента Республики Узбекистан Конституционного суда Республики Узбекистан. 3. Избрание по представлению Президента Республики Узбекистан Верховного Суда Республики Узбекистан. СМ. Предыдущую редакцию. 4. Назначение по представлению Президента Республики Узбекистан председателя Высшего судейского совета Республики Узбекистан. Пункт 4 статьи 80 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года номер ЗРУ 426 СЗРУ 2017 год номер 14 стаканы. 213. СМ. Предыдущую редакцию. Пункт 5 статьи 80 утратил силу Законом Республики Узбекистан от 31 мая 2017 года. Номер ЗРУ 430 СЗРУ 2017 год номер 22 стаканы. 406. СМ. Предыдущую редакцию. 6. Утверждение указов Президента Республики Узбекистан о назначении и освобождении от должности Генерального прокурора Республики Узбекистан и председателя Счетной палаты. Пункт 6 статьи 80 в редакции Закона Республики Узбекистан от 18 апреля 2011 года номер ЗРУ 284 СЗРУ 2011 год номер 16 стаканы. 159. 7. Утверждение указов Президента Республики Узбекистан о назначении и освобождении от должности председателя Службы национальной безопасности Республики Узбекистан. 8. Назначение и освобождение по представлению Президента Республики Узбекистан дипломатических и иных представителей Республики Узбекистан в иностранных государствах. 9. По представлению Президента Республики Узбекистан назначение и освобождение от должности председателя правления Центрального банка Республики Узбекистан. 10. По представлению Президента Республики Узбекистан принятие актов об амнистии. 11. По представлению Генерального прокурора Республики Узбекистан решение вопросов о лишении члена Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан
Неприкосновенности. СМ. Предыдущую редакцию. 12. Заслушивание отчетов Генерального прокурора Республики Узбекистан. Председателя правления Центрального банка Республики Узбекистан. Пункт 12 статьи 80 в редакции Закона Республики Узбекистан от 31 мая 2017 года номер. ЗРУ 430 СЗРУ 2017 год, номер 22, стаканы. 406. 13. Принятие решений По вопросам, связанным с организацией своей деятельности и внутренним распорядком палаты. 14. Принятие постановлений По тем или иным вопросам в области политической, социально-экономической жизни, а также вопросам внутренней и внешней политики. Государства. Статья 81. По истечении срока своих полномочий Законодательная палата и Сенат Олий Маджлиса Республики Узбекистан продолжают свою деятельность вплоть до начала Работы соответственно Законодательной палаты и Сената нового созыва. Первые заседания Законодательной палаты и Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан созываются Центральной избирательной комиссией соответственно не позднее, чем через 2 месяца после выборов в Законодательную палату и не позднее, чем Через месяц после формирования Сената. Заседание Законодательной палаты Олий Маджлиса Республики Узбекистан проводится в период сессий. Сессии проводятся, как правило, начиная с первого рабочего дня сентября по последний рабочий день июня следующего года. Заседание Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан проводится по мере необходимости, но не реже 3 раз в год. Заседания палат Олий Маджлиса Республики Узбекистан являются правомочными, если в их работе участвует не менее половины общего числа всех депутатов, сенаторов. При принятии конституционных законов обязательно присутствие не менее 2/3 общего числа всех депутатов, сенаторов. СМ. Предыдущую редакцию. На заседаниях Законодательной палаты и Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан, а также на заседаниях их органов могут участвовать президент республики Узбекистан, премьер-министр, члены Кабинета министров, председатели Конституционного суда, Верховного суда, Высшего судейского совета, Генеральный прокурор республики, председатель правления Центрального банка. На заседаниях Законодательной палаты Олий Маджлиса Республики Узбекистан и ее органов может участвовать председатель Сената. На заседаниях Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан и его органов, спикер Законодательной палаты. Часть 7 статьи 81 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года. Года номер ЗРУ 426 СЗРУ 2017 год, номер 14, стаканы. 213. Законодательная палата и Сенат Олий Маджлиса Республики Узбекистан заседают раздельно. Совместные заседания Законодательной палаты и Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан проводятся при принесении присяги президентом Республики Узбекистан, при выступлениях президента Республики Узбекистан по важнейшим вопросам социально-экономической жизни, внутренней и внешней политики страны, выступлениях руководителей иностранных государств. По согласованию палат. Совместные заседания палат могут проводиться и по иным вопросам. Статья 82. Законодательная палата и Сенат Олий Маджлиса Республики Узбекистан по вопросам, отнесенным к их ведению, принимают постановления. Постановления Законодательной палаты и Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан принимаются большинством голосов от общего числа депутатов Законодательной палаты или членов Сената, за исключением случаев, предусмотренных настоящей Конституцией. Статья 83. СМ. Предыдущую редакцию. Право законодательной инициативы принадлежит президенту Республики Узбекистан, Республики Каракалпакстан в лице ее высшего представительного органа государственной власти, депутатам Законодательной палаты Олий Маджлиса Республики Узбекистан, Кабинету министров Республики Узбекистан, Конституционному суду, Верховному суду, Генеральному прокурору Республики Узбекистан и реализуется посредством внесения законопроекта субъектами права законодательной инициативы в Законодательную палату Олий Маджлиса Республики Узбекистан. Статья 83 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года номер ЗРУ 426. СЗРУ 2017 год, номер 14, стаканы. 213. Статья 84. Закон приобретает юридическую силу, когда он принимается законодательной палатой, одобряется Сенатом, подписывается президентом Республики Узбекистан. Публикуется в официальных изданиях в установленном законом порядке. Лексус Шар. И. СМ. Главу 5. Опубликование, вступление в силу и действие нормативно-правовых актов Закона Республики Узбекистан о нормативно-правовых актах. Закон, принятый Законодательной палатой Олий Маджлиса Республики Узбекистан, не позднее 10 дней со дня принятия направляется в Сенат Олий Маджлиса Республики Узбекистан. Закон, одобренный Сенатом Олий Маджлиса Республики Узбекистан, в течение 10 дней направляется президенту Республики Узбекистан для подписания и обнародования. Президент Республики Узбекистан в течение 30 дней подписывает законы. Обнародует его. Закон, отклоненный Сенатом Олий Маджлиса Республики Узбекистан, возвращается в Законодательную палату Олий Маджлиса Республики Узбекистан. Если при повторном рассмотрении закона, отклоненного Сенатом Олий Маджлиса Республики Узбекистан, Законодательная палата большинством в 2/3 голосов от общего числа депутатов вновь одобрит закон, он считается принятым Олий Маджлисом Республики Узбекистан и направляется Законодательной палатой президенту Республики Узбекистан для подписания и обнародования. По отклоненному Сенатом Олий Маджлиса Республики Узбекистан закону. Законодательная палата и Сенат на паритетных началах могут образовывать из числа депутатов Законодательной палаты и членов Сената согласительную комиссию для преодоления возникших разногласий при принятии палатами предложений. Согласительной комиссии закон подлежит рассмотрению в обычном порядке. Президент Республики Узбекистан вправе возвратить закон со своими возражениями в Олий Маджлис Республики Узбекистан, но в случае одобрения закона в ранее принятой редакции большинством не менее 2/3 голосов от общего числа соответственно депутатов Законодательной палаты и членов Сената Олий Маджлиса Республики Узбекистан закон подлежит подписанию президентом Республики Узбекистан в течение 14 дней и обнародованию. Опубликование законов и иных нормативно-правовых актов является
Обязательным условием их применения. Статья 85. Законодательная палата Оли Маджлиса Республики Узбекистан избирает из своего состава спикера Законодательной палаты и его заместителей. Спикер Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан и его Заместители избираются большинством голосов от общего числа депутатов тайным голосованием на срок полномочий Законодательной палаты. Спикер Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан может быть досрочно отозван по решению Законодательной палаты, принятому более чем 2/3 голосов от общего числа депутатов Законодательной палаты тайным голосованием. Спикер Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан 1. Созывает заседания Законодательной палаты, председательствует на них. 2. Осуществляет общее руководство подготовкой вопросов, вносимых на рассмотрение Законодательной палаты. 3. Координирует деятельность комитетов и комиссий Законодательной палаты. 4. Организует контроль за исполнением законов Республики Узбекистан и постановлений Законодательной палаты. 5. Руководит работой по осуществлению межпарламентских связей и деятельностью групп Законодательной палаты, связанных и с работой международных парламентских организаций. 6. Представляет Законодательную палату во взаимоотношениях с Сенатом Оли Маджлиса Республики Узбекистан, другими государственными органами, иностранными государствами, международными и иными организациями. 7. Подписывает постановления Законодательной палаты. 8. Осуществляет иные полномочия, предусмотренные настоящей Конституцией и законодательством. Спикер Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан издает распоряжение. Статья 86. Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан избирает из своего состава Председателя Сената и его заместителей. Председатель Сената избирается по представлению президента Республики Узбекистан. Одним из заместителей председателя Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан является представитель Республики Каракалпакстан. Председатель Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан и его заместители избираются большинством голосов от общего числа сенаторов тайным голосованием на срок полномочий Сената. Председатель Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан может быть досрочно отозван по решению Сената, принятому более чем 2/3 голосов от общего числа сенаторов тайным голосованием. Председатель Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан 1. Созывает заседания Сената, председательствует на них. 2. Осуществляет общее руководство подготовкой вопросов, вносимых на рассмотрение Сената. 3. Координирует деятельность комитетов, комиссий Сената. 4. Организует контроль за исполнением законов Республики Узбекистан и постановлений Сената. 5. Руководит работой по осуществлению межпарламентских связей и деятельностью групп Сената, связанных и с работой международных парламентских организаций. 6. Представляет Сенат во взаимоотношениях с Законодательной палатой Оли Маджлиса Республики Узбекистан, другими государственными органами, иностранными государствами, международными и иными организациями. 7. Подписывает постановления Сената. 8. Осуществляет иные полномочия, предусмотренные настоящей Конституцией и законодательством. Председатель Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан издает распоряжение. Статья 87. Законодательная палата Оли Маджлиса Республики Узбекистан на срок своих полномочий избирает из числа депутатов Законодательной палаты комитеты для ведения законопроектной работы, предварительного рассмотрения и подготовки вопросов, вносимых в Законодательную палату, контроля за исполнением законов Республики Узбекистан и решений, принимаемых Законодательной палатой. Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан На срок своих полномочий избирает из числа сенаторов комитеты для предварительного рассмотрения и подготовки вопросов, вносимых в Сенат, контроля за исполнением законов Республики Узбекистан и решений, принимаемых Сенатом. Законодательная палата и Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан в случае необходимости для выполнения конкретных задач создают комиссии из числа депутатов. Сенаторов. Статья 88. Депутатам Законодательной палаты и членам Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан в установленном порядке возмещаются расходы, связанные с депутатской или сенаторской деятельностью. Депутаты Законодательной палаты и члены Сената, работающие в Сенате на постоянной основе, на период своих полномочий не могут заниматься другими видами оплачиваемой деятельности, кроме научной и педагогической. Депутат Законодательной палаты и член Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан пользуются правом неприкосновенности. Они не могут быть привлечены к уголовной ответственности, задержаны, заключены под стражу или подвергнуты мерам административного взыскания, налагаемого в судебном порядке, без согласия соответственно Законодательной палаты или Сената. Лексус Шар. И. Для подробной информации касательно деятельности Сената и Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан СМ. Законы Республики Узбекистан А. Законодательной палате Оли Маджлиса Республики Узбекистан и о Сенате Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Глава 18 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости. Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Глава ХАИХ. Президент Республики Узбекистан. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 89. Президент Республики Узбекистан является главой государства и обеспечивает согласованное функционирование и взаимодействие органов государственной власти. Статья 89 в редакции Закона Республики Узбекистан от 11 апреля 2007 года. Номер ЗРУ 89. Собрание законодательства Республики Узбекистан, 2007 год, номер 15, стаканы. 152. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 90. Президентом Республики Узбекистан может быть избран гражданин Республики Узбекистан не моложе 35 лет, свободно владеющий государственным языком, постоянно проживающий на территории Узбекистана не менее 10 лет непосредственно. Перед выборами одно и то же лицо не может быть президентом Республики Узбекистан более 2 сроков подряд. СМ. Предыдущую редакцию. Президент Республики Узбекистан избирается гражданами республики Узбекистан на основе всеобщего, равного и прямого избирательного права при тайном голосовании сроком на 5 лет. Порядок выборов президента определяется законом.
Республики Узбекистан. Часть 2 статьи 90 в редакции Закона Республики Узбекистан от 12 декабря 2011 года. Годы номер ЗРУ 305, Ведомости Палат Оли Маджлиса, 2011 год, номер 12 первых, стакан. 343. Статья 91. Президент на период исполнения своих обязанностей не может занимать иную оплачиваемую должность, быть депутатом представительного органа, заниматься предпринимательской деятельностью. Личность президента неприкосновенна и охраняется законом. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан Об основных гарантиях деятельности президента Республики Узбекистан и статью 158 Уголовного кодекса Республики Узбекистан. Статья 92. Президент считается вступившим в должность с момента Принесения на заседания Оли Маджлиса Республики Узбекистан присяги следующего содержания. Торжественно клянусь верно служить народу Узбекистана, строго следовать Конституции и законам Республики, гарантировать права и свободы граждан, добросовестно выполнять возложенные на президента Республики Узбекистан обязанности. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 93. Президент Республики Узбекистан 1. Выступает гарантом соблюдения прав и свобод граждан, Конституции и законов Республики Узбекистан 2. Принимает необходимые меры по охране суверенитета, безопасности и территориальной целостности Республики Узбекистан реализации решений по вопросам национально-государственного устройства. 3. Представляет Республику Узбекистан внутри страны и в международных отношениях. 4. Ведет переговоры и подписывает договоры и соглашения Республики Узбекистан, обеспечивает соблюдение заключенных Республикой договоров, соглашений и принятых ею обязательств. 5. Принимает верительные и отзывные грамоты аккредитованных при нем дипломатических и иных представителей. 6. Представляет Сенату Оли Маджлиса Республики Узбекистан кандидатуры для назначения дипломатических и иных представителей Республики Узбекистан в иностранных государствах. СМ. Предыдущую редакцию. 7. Имеет право обращаться в Оли Маджлис Республики Узбекистан по важнейшим вопросам реализации внутренней и внешней политики страны. Пункт 7 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. СМ. Предыдущую редакцию. 8. Обеспечивает взаимодействие высших органов власти и управления Республики, образует и упраздняет по представлению Кабинета министров Республики Узбекистан министерства, государственные комитеты и другие органы государственного управления с последующим внесением указов по этим вопросам на утверждение палат Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Пункт 8 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. 9. Представляет Сенату Оли Маджлиса Республики Узбекистан кандидатуру для избрания на должность председателя Сената. СМ. Предыдущую редакцию. 10. Представляет для рассмотрения и утверждения палатами Оли Маджлиса Республики Узбекистан кандидатуру премьер-министра Республики Узбекистан и освобождает его от должности в случае отставки, выражения вотума недоверия премьер-министру, принятого палатами Оли Маджлиса Республики Узбекистан, либо в других случаях, предусмотренных законом. Пункт 10 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. 11. Утверждает по представлению премьер-министра Республики Узбекистан членов Кабинета министров Республики Узбекистан и освобождает их от должности. СМ. Предыдущую редакцию. 12. Назначает и освобождает от должности генерального прокурора Республики Узбекистан и председателя счетной палаты с последующим утверждением их Сенатом Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Пункт 12 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 18 апреля 2011 года номер ЗРУ 284 СЗРУ 2011 год номер 16 стаканы. 159. СМ. Предыдущую редакцию. 13. Представляет Сенату Оли Маджлиса Республики Узбекистан кандидатуры в составы Конституционного суда Республики Узбекистан, Верховного суда Республики Узбекистан, а также на должности председателя Высшего судейского совета Республики Узбекистан, председателя правления Центрального банка Республики Узбекистан. Пункт 13 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 31 мая 2017 года номер ЗРУ 430 СЗРУ 2017 год номер 22 стаканы. 406. СМ. Предыдущую редакцию. 14. Назначает и освобождает по представлению Высшего судейского совета Республики Узбекистан от должности председателей и заместителей председателей судов областей и города Ташкента, председателя военного суда Республики Узбекистан. Утверждает в соответствии с законом членов Высшего судейского совета Республики Узбекистан. Пункт 14 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года номер ЗРУ 426 СЗРУ 2017 год номер 14 стаканы. 213. СМ. Предыдущую редакцию. 15. Назначает и освобождает по представлению премьер-министра Республики Узбекистан от должности хакимов областей и города Ташкента в соответствии с законом. Президент вправе освободить своим решением от должности хакимов районов и городов, но в случае нарушения ими Конституции, законов или совершения действий, порочащих честь и достоинство хакима. Пункт 15 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 18 апреля 2011 года номер ЗРУ 284 СЗРУ 2011 год номер 16 стаканы. 159. СМ. Предыдущую редакцию. 16. Приостанавливает, отменяет акты органов государственного управления Республики и хакимов в случае несоответствия их нормам законодательства, вправе
Председательствовать на заседаниях Кабинета министров Республики Узбекистан. Пункт 16 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. 17 подписывает и обнародует законы Республики Узбекистан, вправе возвратить Закон со своими возражениями воли Маджлис Республики Узбекистан для повторного обсуждения и голосования. 18 объявляет состояние войны в случае нападения на Республику Узбекистан или в случае необходимости выполнения договорных обязательств по взаимной обороне от агрессии и в течение 3 суток вносит принятое решение на утверждение Палатолей Маджлиса Республики Узбекистан. 19 в исключительных случаях реальная внешняя угроза, массовые беспорядки, крупные катастрофы, стихийные бедствия, эпидемии в интересах обеспечения безопасности граждан вводит чрезвычайное положение на всей территории или в отдельных местностях Республики Узбекистан и в течение 3 суток вносит принятое решение на утверждение Палатолей Маджлиса Республики Узбекистан. Условия и порядок введения чрезвычайного положения регулируются законом. Лексус Шар. И. Для дополнительной информации СМ, статью 26 Закона Республики Узбекистан А. Регламенте Законодательной палаты Оли Маджлиса Республики Узбекистан и статью 24 Закона Республики Узбекистан о регламенте Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан. 20 является верховным главнокомандующим вооруженными силами Республики Узбекистан, назначает и освобождает от должности высшее командование Вооруженных сил, присваивает высшие воинские звания. 21 награждает орденами, медалями и грамотой Республики Узбекистан. Присваивает квалификационные и почетные звания Республики Узбекистан. 22 решает вопросы гражданства Республики Узбекистан и предоставления политического убежища. 23 вносит в Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан представление о принятие актов об амнистии и осуществляет помилование лиц, осужденных судами Республики Узбекистан. СМ предыдущую редакцию. 24 назначает и освобождает от должности председателя службы национальной безопасности с последующим внесением указов по этим вопросам на утверждение Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Пункт 24 части 1 статьи 93 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год номер 16 стаканы. 176. 25 осуществляет иные полномочия, предусмотренные настоящей Конституцией и законами Республики Узбекистан. Президент не вправе передавать исполнение своих полномочий государственным органам или должностным лицам. Статья 93 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Статья 94. Президент Республики Узбекистан на основе его исполнения Конституции и законов Республики Узбекистан издает указы, постановления и распоряжения, имеющие обязательную силу на всей территории республики. СМ предыдущую редакцию. Статья 95. Законодательная палата, Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан могут быть распущены решением президента Республики Узбекистан, принятым по согласованию с Конституционным судом Республики Узбекистан, в случае возникновения в составе Законодательной палаты или Сената непреодолимых разногласий, ставящих под угрозу их нормальное функционирование или неоднократного принятия ими решений, противоречащих Конституции Республики Узбекистан, а также возникновения непреодолимых разногласий между Законодательной палатой и Сенатом, ставящих под угрозу нормальное функционирование Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Но в случае распуска Законодательной палаты, Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан новые выборы проводятся в течение 3 месяцев. Законодательная палата и Сенат Оли Маджлиса Республики Узбекистан не могут быть распущены в период действия чрезвычайного положения. Статья 95 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. СМ предыдущую редакцию. Статья 96. При невозможности исполнения действующим президентом Республики Узбекистан своих обязанностей, его обязанности и полномочия временно возлагаются на председателя Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан с проведением в течение 3 месяцев в полном соответствии с законом о выборах президента Республики Узбекистан, выборов президента страны. Статья 96 в редакции Закона Республики Узбекистан от 18 апреля 2011 года номер ЗРУ 284 СЗРУ 2011 год, номер 16, стаканы. 159. СМ предыдущую редакцию. Статья 97. Президент, ушедший в отставку по истечении своих полномочий, занимает пожизненно должность члена Сената. Статья 97 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Глава ХХ. Кабинет министров. СМ предыдущую редакцию. Статья 98. Исполнительную власть осуществляет Кабинет министров Республики Узбекистан. Кабинет министров Республики Узбекистан состоит из премьер-министра Республики Узбекистан, его заместителей, министров, председателей государственных комитетов. Но в состав Кабинета министров входит по должности глава правительства Республики Каракалпакстан. Кабинет министров 1. Несет ответственность за проведение эффективной экономической, социальной, финансовой, денежно-кредитной политики, разработку и реализацию программ по развитию науки, культуры, образования, здравоохранения и других отраслей экономики и социальной сферы. 2. Осуществляет меры по защите экономических, социальных и других прав и законных интересов граждан. 3. Координирует и направляет работу органов государственного и хозяйственного управления, обеспечивает контроль за их деятельностью в установленном законом
Порядке. 4. Обеспечивает исполнение законов Республики Узбекистан, решений Оли Маджлиса, указов, постановлений и распоряжений Президента Республики Узбекистан. 5. Представляет Оли Маджлису Республики Узбекистан ежегодные доклады по важнейшим вопросам социально-экономической жизни страны. 6. Осуществляет иные полномочия, предусмотренные настоящей Конституцией и законами Республики Узбекистан. Кабинет министров в пределах конституционных норм и в соответствии с действующим законодательством издает постановления и распоряжения, обязательные к исполнению на всей территории Республики Узбекистан всеми органами, предприятиями, учреждениями, организациями, должностными лицами и гражданами. Кабинет министров в своей деятельности ответственен перед Оли Маджлисом Республики Узбекистан и президентом Республики Узбекистан. Действующий кабинет министров слагает свои полномочия перед вновь избранным Оли Маджлисом Республики Узбекистан, но продолжает свою деятельность до формирования нового состава кабинета министров в соответствии с решением президента страны. Премьер-министр Республики Узбекистан 1. Организует и руководит деятельностью кабинета министров, несет персональную ответственность за эффективность его работы. 2. Председательствует на заседаниях кабинета министров, подписывает его решение. 3. Представляет кабинет министров Республики Узбекистан в международных отношениях. 4. Выполняет другие функции, предусмотренные законами Республики Узбекистан. Кандидатура премьер-министра Республики Узбекистан предлагается политической партией, набравшей наибольшее количество депутатских мест на выборах в Законодательную палату Оли Маджлиса Республики Узбекистан или несколькими политическими партиями, получившими равное наибольшее количество депутатских мест. Президент Республики Узбекистан После рассмотрения представленной кандидатуры на должность премьер-министра в 10-дневный срок предлагает ее на рассмотрение и утверждение палатами Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Кандидат на должность премьер-министра при рассмотрении и утверждении его кандидатуры в Оли Маджлисе Республики Узбекистан представляет программу действий Кабинета министров на ближайшую и долгосрочную перспективу. Кандидатура премьер-министра считается утвержденной, если за нее будет подано более половины голосов от общего числа соответственно депутатов Законодательной палаты и членов Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Члены Кабинета министров Республики Узбекистан утверждаются президентом Республики Узбекистан по представлению премьер-министра, но в случае возникновения устойчивых противоречий между премьер-министром Республики Узбекистан и Законодательной палатой Оли Маджлиса Республики Узбекистан по предложению, официально внесенному на имя президента Республики Узбекистан депутатами Законодательной палаты в количестве не менее 1/3 от их общего числа, вопрос о выражении вотума недоверия премьер-министру вносится на обсуждение совместного заседания Палат Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Вотум недоверия премьер-министру считается принятым, если за него проголосует не менее 2/3 от общего числа соответственно депутатов Законодательной палаты и членов Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан. Но в этом случае президент Республики Узбекистан принимает решение об освобождении премьер-министра от должности. При этом весь состав Кабинета министров Республики Узбекистан уходит в отставку вместе с премьер-министром. Новая кандидатура премьер-министра для представления на рассмотрение и утверждение палатами Оли Маджлиса Республики Узбекистан предлагается президентом Республики Узбекистан после соответствующих консультаций со всеми фракциями политических партий, представленных в Законодательной палате Оли Маджлиса Республики Узбекистан, но в случае двукратного отклонения Оли Маджлисом кандидатуры на должность премьер-министра президент Республики Узбекистан назначает исполняющего обязанности премьер-министра и распускает Оли Маджлис Республики Узбекистан. Порядок организации деятельности и компетенция Кабинета министров определяются законом. Статья 98 в редакции Закона Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год, номер 16, стаканы. 176. Глава ХХА. Основы государственной власти на местах. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 99. СМ. Предыдущую редакцию. Представительными органами власти в областях, районах и городах, кроме городов районного подчинения, являются кингаши народных депутатов, возглавляемые хакимами, которые, исходя из интересов государства и граждан, решают вопросы, отнесенные к их компетенции. Статья 99 в редакции Закона Республики Узбекистан от 29 августа 2017 года номер ЗРУ 439 СЗРУ 2017 год, номер 35, стаканы. 914. Статья 100. Но к ведению местных органов власти относятся обеспечение законности, правопорядка и безопасности граждан, Вопросы экономического, социального и культурного развития территорий, формирование и исполнение местного бюджета, установление местных налогов, сборов, формирование внебюджетных фондов, руководство местным коммунальным хозяйством, охрана окружающей среды, обеспечение регистрации актов гражданского состояния, принятие нормативных актов и иные полномочия, не противоречащие Конституции и законодательству Республики Узбекистан. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 101. Местные органы власти проводят в жизнь законы Республики Узбекистан, указы президента Республики Узбекистан, решения вышестоящих органов государственной власти, участвуют в обсуждении вопросов республиканского и местного значений. Решения вышестоящих органов, принятые в пределах предоставленной им компетенции, обязательны для исполнения нижестоящими органами. Срок полномочий кингашей народных депутатов и хакимов 5 лет. Статья 101 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 102. Представительную и исполнительную власть на соответствующей территории. Возглавляет хоким области, района и города. СМ. Предыдущую редакцию. Хоким области и города Ташкента назначается и освобождается от должности президентом Республики Узбекистан в соответствии с законом. Часть 2 статьи 102 в редакции Закона Республики Узбекистан от 11 апреля 2007 года.
Г. Номер ЗРУ 89. Собрание законодательства Республики Узбекистан, 2007 год, номер 15. Стаканы. 152. СМ. Предыдущую редакцию. Хакимы районов и городов назначаются и освобождаются от должности хакимом. Области. Города Ташкента и утверждаются соответствующим кингашем народных депутатов. Часть 3 статьи 102 в редакции Закона Республики Узбекистан от 29 августа 2017 года номер ЗРУ 439 СЗРУ, 2017 год, номер 35. Стаканы. 914. СМ. Предыдущую редакцию. Часть 4 статьи 102 исключена Законом Республики Узбекистан от 29 августа 2017 года номер ЗРУ 439 СЗРУ, 2017 год, номер 35. Стаканы. 914. Хакимы городов районного подчинения назначаются и освобождаются от должности хакимом района и утверждаются районным кингашем народных депутатов. Статья 102 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Мажлиса, 2003 год, номер 34. Стакан. 27. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 103. Хоким области, района и города осуществляет свои полномочия на принципах единоначалия и несет персональную ответственность за решения и действия руководимых им органов. СМ. Предыдущую редакцию. Хоким области, района и города представляет соответствующему кингашу народных депутатов отчеты по важнейшим и актуальным вопросам социально-экономического развития области, района, города, по которым кингашем народных депутатов принимаются соответствующие решения. Статья 103 дополнена частью 2 Законом Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ, 2014 год, номер 16. Стаканы. 176. Организация деятельности, объем полномочий хакимов и местных кингашей народных депутатов и порядок выборов местных кингашей народных депутатов регулируется законом. Лексус Шар. И. Для дополнительной информации СМ. Законы Республики Узбекистан. А. Государственной власти на местах и о выборах в областные, районные и городские кингаши народных депутатов. Статья 103 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Мажлиса, 2003 год, номер 34. Стакан. 27. Статья 104. Хоким в пределах предоставленных ему полномочий принимает решения, которые обязательны для исполнения всеми предприятиями, учреждениями, организациями, объединениями, а также должностными лицами и гражданами на соответствующей территории. Статья 105. Органами самоуправления в поселках, кишлаках и аулах, а также в махаллях городов, поселков, кишлаков и аулов являются сходы граждан, избирающие на 2,5 года председателя Аксакала и его советников. Порядок выборов, организация деятельности и объем полномочий органов самоуправление регулируется законом. Лексус Шар. И. СМ. Законы Республики Узбекистан об органах самоуправления граждан о выборах председателя Аксакала, схода граждан и его советников. Глава ХХАИ. Судебная власть Республики Узбекистан. Статья 106. Судебная власть в Республике Узбекистан действует независимо от законодательной и исполнительной власти, политических партий и иных общественных объединений. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 107. СМ. Предыдущую редакцию. Судебная система в Республике Узбекистан состоит из Конституционного суда Республики Узбекистан, Верховного суда Республики Узбекистан, военных судов, Республики Каракалпакстан по гражданским и уголовным делам, областных и ташкентских городских судов по гражданским и уголовным делам, экономических и административных судов Республики Каракалпакстан, областей и города Ташкента, межрайонных, районных, городских судов по гражданским делам, районных, городских судов по уголовным делам, межрайонных, районных, городских экономических судов и районных, городских административных судов. Часть 1 статьи 107 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года. Года номер ЗРУ 426 СЗРУ, 2017 год, номер 14. Стаканы. 213. Организация и порядок деятельности судов определяются законом. Лексус Шар. И. СМ. Законы Республики Узбекистан о судах и о Конституционном суде Республики Узбекистан. Создание чрезвычайных судов не допускается. Статья 107 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Мажлиса, 2003 год, номер 34. Стакан. 27. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 108. Конституционный суд Республики Узбекистан рассматривает дела о конституционности актов законодательной и исполнительной власти. Конституционный суд избирается Сенатом Оли Мажлиса Республики Узбекистан по представлению президента Республики Узбекистан из числа специалистов в области политики и права, рекомендованных Высшим судейским советом Республики Узбекистан, включая представителя от Республики Каракалпакстан. Конституционный суд Республики Узбекистан избирает из своего состава председателя Конституционного суда Республики Узбекистан и его заместителя. Статья 108 в редакции Закона Республики Узбекистан от 31 мая 2017 года номер ЗРУ 430. СЗРУ, 2017 год, номер 22. Стаканы. 406. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 109. Конституционный суд Республики Узбекистан. 1. Определяет соответствие Конституции Республики Узбекистан законов Республики Узбекистан и постановлений Палат Оли Мажлиса Республики Узбекистан, указов, постановлений и распоряжений Президента Республики Узбекистан, постановлений правительства, решений местных органов государственной власти, межгосударственных договорных и иных обязательств Республики Узбекистан. 2. Определяет соответствие Конституции Республики Узбекистан, конституционных законов Республики Узбекистан, законов Республики Узбекистана, ратификации международных договоров Республики Узбекистан, до их подписания.
Президентом Республики Узбекистан. 3. Дает заключение о соответствии Конституции Республики Каракалпакстан, Конституции Республики Узбекистан, законов Республики Каракалпакстан, законам Республики Узбекистан. 4. Дает толкование норм Конституции и законов Республики Узбекистан. 5. Рассматривает обращение Верховного суда Республики Узбекистан, инициированные судами, о соответствии Конституции Республики Узбекистан, нормативно-правовых актов, подлежащих применению в конкретном деле. 6. По результатам обобщения практики конституционного судопроизводства. Ежегодно представляет палатам Оли-Маджлиса Республики Узбекистан и президенту Республики Узбекистан информацию о состоянии конституционной законности в стране. 7. Рассматривает другие дела, отнесенные к его компетенции Конституцией и законами Республики Узбекистан. Решение Конституционного суда вступает в силу со дня его официального опубликования. Решение Конституционного суда окончательно и обжалованию не подлежит. Организация и порядок деятельности Конституционного суда определяются законом. Статья 109 в редакции Закона Республики Узбекистан от 31 мая 2017 года номер ЗРУ 430. СЗРУ, 2017 год, номер 22, стаканы. 406. СМ предыдущую редакцию. Статья 110. СМ предыдущую редакцию. Верховный суд Республики Узбекистан является высшим органом судебной Власти в сфере гражданского, уголовного, экономического и административного судопроизводства. Часть 1 статьи 110 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года. Года номер ЗРУ 426 СЗРУ, 2017 год, номер 14, стаканы. 213. Принимаемые им акты являются окончательными и обязательны для исполнения на всей территории Республики Узбекистан. СМ предыдущую редакцию. Верховный суд Республики Узбекистан обладает правом надзора за судебной деятельностью нижестоящих судов. Часть 3 статьи 110 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года. Года номер ЗРУ 426 СЗРУ, 2017 год, номер 14, стаканы. 213. Статья 110 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли-Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. СМ предыдущую редакцию. Статья 111. Высший судейский совет Республики Узбекистан является органом судейского сообщества и оказывает содействие в обеспечении соблюдения конституционного принципа независимости судебной власти в Республике Узбекистан. Организация и порядок деятельности Высшего судейского совета Республики Узбекистан определяются законом. Статья 111 в редакции Закона Республики Узбекистан от 6 апреля 2017 года номер ЗРУ 426 СЗРУ, 2017 год, номер 14, стаканы. 213. СМ предыдущую редакцию. Статья 112. Судьи независимы, подчиняются только закону. Какое-либо вмешательство в деятельность судей по отправлению правосудия недопустимо и влечет ответственность по закону. Лексус Шар. И. СМ. Статью 236 Уголовного кодекса Республики Узбекистан. Неприкосновенность судей гарантируется законом. Лексус Шар. И. СМ. Статьи 67-70 Закона Республики Узбекистан о судах. Судьи не могут быть сенаторами, депутатами представительных органов государственной власти. Судьи не могут состоять членами политических партий, участвовать в политических движениях, а также заниматься какими-либо другими видами оплачиваемой деятельности, кроме научной и педагогической. До истечения срока полномочий судья может быть освобожден от должности лишь по основаниям, указанным в законе. Лексус Шар. И. СМ. Статьи 71-74 Закона Республики Узбекистан о судах. Статья 112 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли-Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Статья 113. Разбирательство дел во всех судах открытое. Слушание дел в закрытом заседании допускается лишь в случаях, установленных законом. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ. Статьи 19 и 560 Уголовно-процессуального кодекса Республики Узбекистан, статьи 10, 162 и 188 Гражданского процессуального кодекса Республики Узбекистан и статью 8 Хозяйственного процессуального кодекса Республики Узбекистан. Статья 114. Акты судебной власти обязательны для всех государственных органов, общественных объединений, предприятий, учреждений, организаций, должностных лиц и граждан. Статья 115. Судопроизводство в Республике Узбекистан ведется на узбекском, каракалпакском языках или на языке большинства населения данной местности, участвующим в деле лицам, не владеющим языком, на котором ведется судопроизводство, обеспечивается право полного ознакомления с материалами дела, участие в судебных действиях через переводчика и право выступать в суде на родном языке. Статья 116. Обвиняемому обеспечивается право на защиту. Право на профессиональную юридическую помощь гарантируется на любой стадии следствия и судопроизводства. Для оказания юридической помощи гражданам, предприятиям, учреждениям и организациям действует адвокатура. Организация и порядок деятельности адвокатуры определяются законом. Глава ХХИИ. Избирательная система. СМ предыдущую редакцию. Статья 117. Граждане Республики Узбекистан имеют право избирать и быть избранными в представительные органы государственной власти. Каждый избиратель имеет один голос. Право голоса, равенство и свобода волеизъявления гарантируются законом. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан о гарантиях избирательных прав граждан. Выборы президента Республики Узбекистан в Законодательную палату Оли-Маджлиса Республики Узбекистан и Жакарга Кенис Республики Каракалпакстан в представительные органы государственной власти областей, районов, городов проводятся соответственно в год истечения конституционного срока их полномочий, в первое воскресенье 3 декады декабря. Выборы проводятся на основе всеобщего, равного и
Прямого избирательного права при тайном голосовании. Право избирать Имеют граждане Республики Узбекистан, достигшие 18 лет. члены Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан избираются тайным Голосованием на соответствующих совместных заседаниях депутатов Жакарга Кениса, Республики Каракалпакстан, представительных органов государственной власти областей, районов и городов из числа этих депутатов не позднее месячного срока после их избрания. Не могут быть избранными и не участвуют в выборах граждане, признанные судом недееспособными, а также лица, содержащиеся в местах лишения свободы по приговору суда, но в любых других случаях прямое или косвенное ограничение избирательных прав граждан не допускается. Гражданин Республики Узбекистан не может быть одновременно депутатом более чем в двух представительных органах государственной власти. СМ. Предыдущую редакцию. Для организации и проведения выборов президента Республики Узбекистан в Оли Маджлис Республики Узбекистан, а также референдума Республики Узбекистан. Оли Маджлисом Республики Узбекистан образуется Центральная избирательная комиссия Республики Узбекистан, основными принципами деятельности которой являются независимость, законность, коллегиальность, гласность и справедливость. Центральная избирательная комиссия Республики Узбекистан осуществляет свою деятельность на постоянной основе и в своей деятельности руководствуется Конституцией Республики Узбекистан, законами о выборах и референдуме Республики Узбекистан и другими законодательными актами. Члены Центральной избирательной комиссии Республики Узбекистан избираются Законодательной палаты и Сенатом Оли Маджлиса Республики Узбекистан по рекомендации Жакарга Кениса Республики Каракалпакстан, областных и ташкентского городского кингаши народных депутатов. Председатель Центральной избирательной комиссии Республики Узбекистан избирается из числа ее членов по представлению президента Республики Узбекистан на заседании комиссии. Статья 117 дополнена частями 6, 9 законом Республики Узбекистан от 16 апреля 2014 года номер ЗРУ 366 СЗРУ 2014 год, номер 16, стаканы. 176. Порядок проведения выборов определяется законом. Лексус Шар. И. Для подробной информации СМ. Законы Республики Узбекистан о выборах президента Республики Узбекистан, о выборах в Оли Маджлис Республики Узбекистан, о выборах в областные, районные и городские кингаши народных депутатов и о Центральной избирательной комиссии Республики Узбекистан. Статья 117 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Глава ХХИВ. Прокуратура. Статья 118. Надзор за точным и единообразным исполнением законов на территории Республики Узбекистан осуществляют Генеральный прокурор Республики Узбекистан и подчиненные ему прокуроры. Статья 119. Единую централизованную систему органов прокуратуры возглавляет Генеральный прокурор Республики Узбекистан. Прокурор Республики Каракалпакстан назначается высшим представительным органом Республики Каракалпакстан по согласованию с Генеральным прокурором Республики Узбекистан. Прокуроры областей, районные и городские прокуроры назначаются Генеральным прокурором Республики Узбекистан. Срок полномочий Генерального прокурора Республики Узбекистан, прокурора Республики Каракалпакстан, прокуроров областей, районов, городов 5 лет. Статья 120. Органы прокуратуры Республики Узбекистан осуществляют свои полномочия независимо от каких бы то ни было государственных органов, общественных объединений и должностных лиц, подчиняясь только закону. Прокуроры на период своих полномочий приостанавливают членство в политических партиях и других общественных объединениях, преследующих политические цели. Организация, полномочия и порядок деятельности органов прокуратуры определяются законом. Статья 121. На территории Республики Узбекистан запрещается создание и функционирование частных кооперативных организаций, общественных объединений и их подразделений, самостоятельно выполняющих оперативно-розыскные, следственные и иные специальные функции по борьбе с преступностью, но в защите законности и правопорядка, прав и свобод граждан. Правоохранительным органам могут оказывать содействие общественные объединения и граждане. Глава ХХВ. Финансы и кредит. Статья 122. Республика Узбекистан имеет собственную финансовую и денежно-кредитную систему. Государственный бюджет Узбекистана включает в себя республиканский бюджет, бюджет Республики Каракалпакстан и местные бюджеты. Статья 123. На территории Республики Узбекистан действует единая налоговая система. Право установления налогов принадлежит Оли Маджлису Республики Узбекистан. Статья 124. Банковскую систему Республики Узбекистан возглавляет Центральный банк Республики. Глава ХХВИ. Оборона и безопасность. Статья 125. Вооруженные силы Республики Узбекистан создаются для защиты государственного суверенитета и территориальной целостности Республики Узбекистан, мирной жизни и безопасности ее населения. Структура и организация вооруженных сил определяются законом. Лексус Шар. И. СМ. Закон Республики Узбекистан об обороне. Статья 126. Республика Узбекистан содержит вооруженные силы для обеспечения своей безопасности на уровне необходимой достаточности. Раздел 6. Порядок изменения Конституции. СМ. Предыдущую редакцию. Статья 127. Изменения в Конституцию Республики Узбекистан вносятся законом, принятым большинством, не менее чем 2/3 от общего числа соответственно депутатов Законодательной палаты и членов Сената Оли Маджлиса Республики Узбекистан или референдумом Республики Узбекистан. Статья 127 в редакции Закона Республики от 24 апреля 2003 года номер 470 ай. Ведомости Оли Маджлиса, 2003 год, номер 34, стакан. 27. Статья 128. Оли Маджлис Республики Узбекистан может принять закон об изменениях и поправках к Конституции в течение 6 месяцев после внесения соответствующего предложения с учетом его широкого обсуждения. Если Оли Маджлис Республики Узбекистан отклонил предложение об изменении Конституции, оно может быть возобновлено не ранее, чем через год.